Всем прекрасного дня! Сегодня будем делать расклад на колоде затмения. Карты я уже перетасовала. Колода очень большая, тасовать на камеру сложно. И сделаем сегодня расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Так называется это расклад. Итак, давайте загадывайте свой вопрос. Я еще вот так вот помешаю тут немножечко карты. И будем смотреть. Итак, что у вас сейчас в жизни происходит? Что стучит? По две карты буду выкладывать. Что гремит? Что на пороге стоит? Что дверь откроет? И что сердце успокоит? Угу. Давайте смотреть. Итак, что стучит? Я сразу все переверну. Я люблю так делать. Что гремит? Что на пороге стоит? Что дверь откроет? И что сердце успокоит? Ну вот видно, в общем-то, весь расклад. Да, я думаю, что опытные люди, кто понимает, уже много тут чего увидел, для себя понял. Но я сделаю небольшие пояснения, потому что тут могут быть разные люди. Да? Что стучит? То есть то, что начинает появляться. Да? Какой-то бумеранг. Что-то возвращается, то, что было в прошлом. Может быть, вы кому-то что-то делали. Может быть, вам кто-то что-то плохое делал. И это начинает возвращаться. При этом это связано с картой якорь, то есть с картой какой-то стабильности, какого-то, может быть, привязки какой-то к кому-то, кого-то. Да, и это то, что начинается. Да, начинается шевелиться. То, что было стабильно, начинает шевелиться. Идет какой-то бумеранг. Что на пороге стоит? Так, стучит, гремит. Лотос и соль. Смотрите, это о чем? Возможно, есть необходимость сделать какую-то чистку. Либо вы сейчас очищаетесь, какое-то прошлое очищается. Лотос, он вырастает из болота, из грязи, да, и при этом он сам не запачкан. То есть вокруг вас могли быть какие-то негативные ситуации, какие-то сплетни, какие-то, может быть, магические воздействия, ну, не знаю, может быть, просто бытовые. И необходимо заняться этой чисткой, да, потому что дальше, если это не будет сделано, да, то дальше идет у нас перекресток и тайна. То есть тут тоже какая-то идет темная история на самом деле вокруг вас. Ну, вы не переживайте, как бы не расстраивайтесь, это может быть отыграться далеко не у всех, потому что расклад общий. И, возможно, скорее всего, он отыграется у тех, вот кому отзывается. Кому это отзывается, для того он и будет подходящим. Не для всех, конечно же. Какая-то есть история. Возможно, кто-то занимается магией, возможно, кто-то пытается делать что-то нехорошее, но вы пока об этом не знаете, потому что это все покрыто еще тайной для вас. То есть это все происходит за вашей спиной. Крест и талисман, да? То есть негативная история, она приближается, но у вас есть возможность защиты. Вы под защитой. Сейчас я вот карты получше положу. Вы на самом деле под защитой. Может быть, кто-то даст вам какой-то талисман, может быть, вы сделаете его себе сами, может быть, еще что-нибудь такое произойдет, но вам надо подумать о том, чтобы защищаться от каких-то негативных ситуаций. И что успокоит ваше сердце, да, то есть что является вашей помощью, да, это понимание, во-первых, и того, что все в жизни справедливо. Да, правосудие, все в жизни справедливо, ничего не бывает просто так. Если вам сейчас кажется, что где-то на вас несправедливо что-то делается, на самом деле есть такой момент, что, может быть, вы просто не осознаете какие-то свои поступки и действия, за что может быть этот бумеранг, может быть, он как раз к вам сейчас и приходит. Но, несмотря на это, вы находитесь под защитой своей семьи, своего рода. Вот, и вы можете полагаться на членов своей семьи.
Однако точно так же это может проиграться и в обратную сторону. То есть если от того, что действительно вам сделали несправедливость, то этот же самый бумеранг, который был в начале, он по правосудию прилетит тому, кто к вам был несправедлив. И опять же, свою защиту вы найдете внутри своей семьи. Может быть, вам даже придется куда-нибудь переехать. Может быть, у вас будет ждать рождения ребенка. Тут очень все индивидуально. Карты показывают общие моменты, на что можно обратить внимание. Естественно, поскольку расклад делается такой очень-очень общий, то и из всех этих трактовок вы выбираете то, что подходит больше именно для вас. Но самое главное, что вы должны понимать, что вам нужно быть максимально внимательными, а не забывать о том, что нужно чиститься от какого-то негатива, если вы его чувствуете, что нужно защищаться от какого-то негатива. Но в любом случае справедливость, она восторжествует. И все будет так, как должно быть, как задумано высшими силами в отношении вас, в отношении других людей. И я желаю вам всего хорошего. Надеюсь, что у вас все будет как раз хорошо. И что этот расклад покажет вам то, что не надо бояться, не надо ничего бояться, надо чувствовать себя уверенно, надо действовать осторожно, аккуратно, не причиняя никому вреда. Да. Жизнь сама поставит этот бумеранг, жизнь сама его отправит. И все, кто должен, те понесут наказание. А я вам желаю всего хорошего и до следующих выпусков. Всем пока.